Так, значит, перед установкой вот этот штекер цепляем, видно, вот этот штекер цепляем к датчику детонации. Этот штекер к одноконтактному, вот видите, к одноконтактному датчику температуры. И подсоединяем, прикручиваем крепление вот здесь одним болтом. И вот к этому патрубку гаечкой. И вот здесь с этой стороны вот под низом есть еще одной гаечкой еще подсоединяем жгут проводов. Там он